Каждый родитель, отправляя ребенка в школу, в первую очередь заботится о его безопасности. Сегодня, как никогда, ребенок обязан находиться в безопасности, начиная от дороги из дома до самой школы и особенно внутри общеобразовательного учреждения. Конечно, в первую очередь безопасность детей в школе должны обеспечивать администрация и охрана. Хочу напомнить, что весной 2016 года в частной школе «Свет» была проведена внеплановая проверка по факту нарушения правил пожарной безопасности и норм санитарно-эпидемиологических условий. Ревизию проводила прокуратура столицы совместно с санитарными и пожарными службами города с привлечением специалистов управления образования администрации Сухума. Причиной проверки послужил инцидент, произошедший с одной из учениц школы, в результате которого ребенок получил серьезные ожоги. Тогда руководство школы было отстранено. В принципе, можно сказать, что частная школа «Свет» была закрыта и открылась новая Алашара. В новом выпуске программы «Грани» постараемся узнать, что изменилось в школе после смены руководства. Я хотела погреться, и платье загорелось. Я немножко постояла, потом я что-то почувствовала, смотрела, а там платье у меня горит. И я побежала к учительнице. И папа одного мальчика меня начал тушить. Тебе помогли? Появившаяся информация на просторах интернета о том, что ребенок чудом не сгорел заживо в школе «Свет», взбудоражила общественность и мгновенно разлетелась по страницам Фейсбука. Сегодня моя младшая дочь чуть не сгорела в собственном классе в школе «Свет». От неправильно установленных тенов на батарею загорелось платье. Хорошо, что в этот момент зашел родитель одного из детей, который руками потушил платье и спас ребенка. Директор же школы «Свет» сказал моей жене: «Что вы тут устраиваете? Виноват ваш ребенок в первую очередь». К счастью, обошлось без травм. Только волосы чуть обгорели. К сожалению, это не первый инцидент в этой школе. Бегают крысы, горит проводка, нет стекол. При этом школа платная. У нас школа делится на предшкольную подготовку и на начальную школу. Вот 4 года мы так работали. То, что было до меня, это уже прошло. И какая была здесь ситуация, это вообще от нас не зависело. Мы пришли, мы открыли новую школу. Школа «Свет» закрылась, и теперь это школа Алашара. Новая школа, новое учреждение. Есть педагоги, которые работали в школе «Свет», но больше половины уже новые кадры. Но в первую очередь я хочу сказать, что школа это живой организм, и все время что-то происходит, все время что-то интересное происходит, и если человек заинтересован в том, чтобы это развивалось, то это получится. В сентябре 2019 года в школы республики пошли 27 тысяч школьников. Из них около 3 тысяч первоклассников. Свои двери для учащихся открыли 155 школ. В общеобразовательной частной школе Алашара около 200 учащихся. Дети находятся в школе с 9 утра и до 4 часов дня. Мы зависим сами от себя. Нам приходится так рассчитывать бюджет, чтобы нам хватало на зарплаты, на налоги, на обед в столовой, потому что обед входит в стоимость за обучение. И так далее, и так далее. Хотелось бы, конечно, поддержки. Основные сложности – это, наверное, все-таки набор детей, чтобы он был, потому что без детей мы не можем существовать как организация. А чтобы он был, и люди хотели прийти и отдать ребенка именно в нашу школу, нужны условия, и все время надо улучшать эти условия. Нужно следить все время за всеми, за охранником, чтобы он был на своем месте. Для этого есть человек, который за ним следит, администратор. Чтобы вовремя была еда в столовой приготовленная, чтобы все были на своих уроках, чтобы не было окон, или если есть какая-то проблема у педагога, он не может прийти, у нас всегда есть замена, мы не выпускаем детей за пределы школы, даже пятиклассников. К этому мы пришли, мы еще в процессе. Школа очень нуждается в хорошем спортзале, в актовом зале, и мы, наверное, летом мы будем делать лагерь. Может быть, после этого мы сможем сделать актовый зал. Двор еще приводить в порядок. Но всегда кто-то находился, кто помогал. Были родители, которые подарили спортивную площадку для двора.
Было очень много людей, которые помогали. Я думаю, надо будет снимать отдельную передачу. И я бы хотела через какое-то небольшое время всех пригласить и всем сказать спасибо, и чтобы все знали, что мы это не забыли. У меня здесь учится дочка, ей 5 лет, 5,5, учится в подготовительном 0 классе абхазский сектор. И мы пришли в этом году, но в дальнейшем планируем остаться, конечно, если у нас здесь будет абхазский сектор, именно 1 класс абхазский сектор. Мы достаточно долго выбирали, спрашивали, как известно, у нас в Абхазии все очень доступная информация, да, то есть про каждого педагога мне было интересно. И также у нас тут учились племянники, и у нас есть выпускник этой школы, точнее базовый, после того, как они получили образование, тут, по-моему, 5 классов, его потом перевели в 4-ю школу, и он очень хорошо закончил. То есть были примеры, и я знала, что тут готовят очень хорошо. И, соответственно, мы приняли решение единогласно с мужем, с семьей, и решили отдать сюда. Учится у меня дочка здесь, она с 0 класса, сейчас мы во 2-м. Основная причина была, конечно, приличала это первая смена. Не разбит день. Есть возможность на какие-то дополнительные занятия во второй половине дня. Потом количество человек в классе. На данный момент нас 16. Что детям большее внимание, конечно, уделяется. Ежедневно они успевают, учителя, опросить абсолютно всех детей. Потом есть дополнительные уроки, такие как лепка, уроки добра, развивающие игры, детей логике обучают. В принципе, я противник 2-й смены, потому что это, вы знаете, вообще человеческий ритм, биологический ритм даже возьмите, он построен таким образом, вот начинается утро, начинается новый день, и начинается новая жизнь, да, так, в таких, в маленьком масштабе одного дня, скажем так. И когда ты хочешь... А вообще лучше все знания, это не я сказала, это уже доказано опытом многовековым, я бы сказала. Все знания, которые ты хочешь дать, лучше дать человеку, да, или он хочет получить, лучше всего это делать с утра. Вот хотя бы даже полчаса, час, то, что ты набираешь утром, это откладывается гораздо глубже, гораздо четче и осознаннее потом. Я не могу сказать, что школа находится в идеальном состоянии, но мне есть с чем сравнить. В 2016 году, когда в школе «Свет» из-за несоблюдения пожарной безопасности произошел инцидент и одна из подопечных школы получила ожоги, все материалы готовила я. Могу сказать, что тогда это здание назвать просто школой было невозможно. На архивных кадрах вы сами можете увидеть, что раньше на окнах 1-го этажа были установлены железные решетки, что в принципе недопустимо. Создается впечатление, что прошлое руководство не имело никакого представления о безопасности в школе. С приходом нового руководства железные решетки демонтированы, везде установлены современные стеклопакеты с панорамным видом. Сейчас в школе полностью приведена в порядок проводка, выполнен косметический ремонт, расчищены кабинеты, которые многие годы просто были заброшены и завалены разломанной школьной мебелью. Старые самодельные обогреватели заменены на современные безопасные конвекторы. Установлены видеокамеры, пожарная сигнализация, а вход в школу только по пропускам. За эти годы мы смогли установить видеонаблюдение. В этом году мы, наконец, доделали всю систему пожарной безопасности и пожарной сигнализации. Сейчас в ближайшее время ждем сотрудников МЧС и пожарной части. Надеюсь, примут работу нашу. И так мы стараемся делать все, что от нас требуется. Я как художник думаю, что это играет большую роль, особенно для маленьких детей, 5, 6, 7 лет, зайти в класс, где все радужно, ярко, и настроение другое. Мы иногда ждем просто солнышко, чтобы светило, а не серое пасмурное небо над нами висело. Это, конечно же, это играет большую роль. Поэтому мы каждый год перекрашиваем в классах стены в разные цвета. Поверьте, если бы я хоть немного сомневалась бы в том, что тут что-то угрожает моему ребенку, я бы категорически ее сюда не направила. Мы это все не просто так на глаз, мы это изучали. Я вот более, потому что она у меня одна, для меня самое главное – это мой ребенок.
плане безопасности у меня вообще нет вопросов к дирекции, к нынешней. Я не знаю, как выглядела школа 7 лет, 6 лет назад. Я тут не была. Но сейчас система пожарной безопасности, то есть все на высшем уровне. Я ничего не могу сказать, вообще никаких замечаний нет. У нас есть охранник, молодой человек, который ни за что никого не пропустит. Есть домофон. Даже родители иногда стоят и ждут, когда он там спросит, зайдет, кто там и так далее и прочее. Я никогда не видела, чтобы хоть один ребенок вышел за пределы школы и разгуливал, как ему хочется. У меня вопросов нет вообще. Мы когда пришли в эту школу 2,5 года назад, получается, требовало большого ремонта школа. Но вот на сегодняшний день абсолютно во всех классах, где обучаются дети, стоят окна, стоят обогреватели современные. Абсолютно вот во всем корпусе проводка новая. В плане безопасности меня все устраивает. Даже родители, мы только через домофон, нас только охранник запускает. Когда, значит, уроки заканчиваются, охрана у нас всегда на территории находится. Ни один ребенок без родителя за территорию школы не выходит. Невозможно не отметить, что за несколько лет репутация школы поднялась на должный уровень не только в плане безопасности, но и, конечно же, в плане обучения. Мы все время в развитии. Мы проводим и мастер-классы для учителей, и стараемся все время, чтобы наши педагоги повышали уровень своих квалификаций. То есть это у нас вообще-то в приоритете. Это что касается работы педагогов самих. Что касается детей, то, знаете, вот то, что у нас, в принципе, классы небольшие, это позволяет каждому педагогу уделить очень большое внимание, и вот, я бы сказала, даже индивидуально каждому ребенку. И это вообще великая вещь, когда твое внимание что-то выхватывает, всегда, и ты хочешь дать этому расти, это всегда получится. То есть и у нас это получается, я думаю. Причем это все происходит таким образом, мы все время друг друга перепроверяем, если можно так сказать. Мы все время друг друга, контроль может быть не совсем такое удачное слово, но мы все время друг друга поддерживаем, я имею в виду команду и администрацию, и самих педагогов. Мы все время находимся в контакте, мы все время что-то обсуждаем, мы все время над этим работаем, мы друг другу что-то подсказываем, и это абсолютная норма. Никогда не стыдно сказать, что ты чего-то не знаешь, а тот, кто моложе тебя, может что-то знать, и наоборот. Тем более, что у нас такой коллектив, он, если брать по возрасту, он очень такой разнообразный, я бы сказала. Есть те люди, которые с очень большим опытом, есть люди, которые пришли вот совсем недавно, можно сказать, в школу, и очень хорошее складывается такое взаимодействие, когда каждому есть чем поделиться. И молодые могут, кстати, свое слово сказать, и те, кто работает много, соответственно, тоже делятся своим опытом. Я могу сказать, что проблема абхазского языка, она у нас у всех, несмотря на то, что я очень хорошо владею языком, но, к сожалению, общество, телевидение, интернет и прочее дает о себе знать. И мой ребенок хоть и понимает, но говорить не очень хочет. Как я дала за эти полгода такой скачок, то есть учитель Пиля Хатуна Вячеславовна замечательная, она прям вплоть до произношения абсолютно готовит детей на 100%. Я совершенно спокойно ее могу отдать в другую школу, даже если у нас тут не получится остаться. И буду знать, что она освоит программу. То есть «зы» есть, она исключительно только на абхазском языке говорит, и дети это понимают, воспринимают. Тут я не видела ни одного ребенка в этом классе, который, мама, если чтобы пожаловались, и чтобы он был не подготовлен. То есть даже если такой средний уровень, то уже вы зайдете в класс, вы ощутите разницу, если вы видели до этого, какой был уровень. Вот когда мы пришли, здесь была русская школа, и сейчас она русская школа, абхазского сектора не было. 2 года назад мы открыли класс предшкольной подготовки, абхазский сектор, где все предметы ведутся на родном языке, все основные предметы. Это навыки письма, навыки чтения и навыки счета.
Сейчас есть такое желание у многих родителей, чтобы мы открыли еще и 1 класс. Но это тоже большая ответственность. Мы вот в поисках педагога. Если у кого-то будет желание после этой передачи прийти к нам на собеседование, мы будем только рады. Результаты только положительные. Я была наслышана о том, что есть какие-то тут минусы, недочеты и прочее. Ну, естественно, я как мама беспокоилась. Мы проверяли, приходили, просматривались так тихо, чтобы никаких таких вот не было неудобно там педагогам и прочее. Я абсолютно всем довольна. И той критики, ну, можно так, если сказать, которая вот была ранее, там лет 7 тому назад, абсолютно ничего такого я не вижу. В нашей стране не во всех школах принято проводить собеседование с психологом. Собеседования бояться не стоит. Результаты собеседования имеют только рекомендательный характер. Основная задача собеседования – знакомство учителя с будущими учениками и возможная корректировка программы обучения в зависимости от уровня их общего развития. Психологи – это очень добрые, милые люди, их не надо бояться. Почему? Потому что просто нужно понять для себя, что психолог – это специалист, который работает в пределах нормы. То есть психолог, он не ставит диагнозы, он не ставит на учет, да? Он не выписывает таблетки, уколы и какие-то процедуры. Психолог работает обычными методами, да, в пределах нормы, то есть это доброжелательно, корректно, да, и ни в коем случае не вредит ни ребенку, ни его родителям. Бояться нас не надо. А собеседование, в том числе с присутствием психолога, необходимо по ряду причин. Первое, наверное, только психолог, да, как специалист, узкий специалист, может определить некие возрастные нормы развития ребенка. То есть это развитие мышления, развитие воображения, развитие речи, развитие мелкой моторики. Вот. Это очень важно. Почему? Потому что в каждом возрастном периоде, да, у ребенка развиваются определенные структуры головного мозга. И, например, для детей предшкольной подготовки, да, это 5-6 лет, есть свои нормы развития. То есть если у ребенка развитие происходит в соответствии с этими нормами, ему легко дается обучение, ему легко дается социальная адаптация к школе. То есть процесс обучения для него становится комфортным, удобным, да, и далее в школе, соответственно, учеба становится успешной. Бывает, когда у детей, например, даже в соответствии с возрастом, некоторые функции немножко, ну, скажем так, не то что отстают, да, а слабо развиты. Это не проблема. Почему? Потому что у нас, к счастью, очень ответственные родители, они приводят детей на собеседование рано, вот уже сейчас, да, в феврале, в марте, и у них есть почти полгода для того, чтобы какие-то моменты подкорректировать, да, дома позаниматься, либо дополнительно со специалистом. И то есть к началу учебного года ребенок уже вполне готов, и мы, соответственно, берем его в школу. Мой ребенок, которая такая, она вообще очень спокойная, она стала раскрытая, тут психология очень хорошая, то есть такой подход к детям очень хороший, колоссальный такой труд учителей в этом вопросе. То есть психологический подход хороший, индивидуальный, можно сказать. Очень многие переживают, как вот так сложится дальше, если ребенок здесь доучился, скажем, до 4 класса, и как ему потом, не травмирует ли это ребенка при переходе в другую школу, да? Вот знаете, что у нас построен учебный процесс таким образом, что вот начиная с 0 класса, они общаются с таким количеством преподавателей, начиная с основного педагога и кончая педагогами-предметниками, которые ведут у них и изобразительное искусство, и музыку, и развивающие игры с психологом, и иностранный язык, и лепку, и уроки добра. То есть такое количество, абхазский язык это само собой, такое количество новых лиц перед ними проходит, до новых лиц, разных, я бы сказала, не новых, даже разных лиц, что для них потом уже идти в другую школу и приспосабливаться к какому-то педагогу, то есть у них иммунитет уже к этому. То есть они знают, как уже с разными людьми, как общаться. Я считаю, что тем более сейчас мир такой, вот сегодня мы здесь, завтра, может быть, мы вообще в другой стране с другими людьми. Сейчас так все в таком движении. Так что пугаться того, что вот ребенок привык к одному педагогу, и как ему будет идти потом туда. То есть этот вопрос у нас снят вообще. И я предлагаю всем не бояться.
Руководитель школы заверила, что все планы по благоустройству учебного заведения будут реализованы в ближайшее время. От себя я хочу добавить, в своих передачах я много раз поднимала тему детей с ограниченными возможностями здоровья, а также тему инклюзивного образования. Школа Алашара – это еще одна маленькая победа. Здесь обучаются дети с особенностями в развитии. Интеграция детей с особыми образовательными потребностями в обычные учебные заведения теперь закономерный процесс. С вами была Рената Шакая.